Добрый день, уважаемые белорусы! Представляем вашему вниманию печь-камин производства Метабел. Модель называется Амур. Угловая печка. Здесь у нас стеновой дымоход. Гнутое колено Дарка. Выходит наружу. Пристенный. Вот первая растопочка. Мы буквально растопили печь минут 5 назад. Вот, посмотрим сейчас. Краска полимеризуется, запекается. Нам нужно ее нагреть. По регулировкам, что здесь у нас? Колосниковая регулировка. Система чистое стекло. Вот эту шиберную заслонку мы не трогаем. Видите, пламя успокаивается, ну практически вот даже затухает. То есть можно регулировать вот на свой манер. Так, ну откроем все регулировки, чтобы у нас печь набрала нужную температуру и краска заполимеризовалась. Приходите к нам в салон Алибегова 12Б. Будем рады видеть вас. Подберем и вам печь-камин. До встречи.